Жена спала. Да, слышу свист, как даст. Но я подумал, что там где-то что-то такое, да, говорю, давай, говорю, собираться, это самое, пошли в это самое. Слышу второй свист. Тоже ж бух, свист. Опять бубу. Ну, 36 раз. Я насчитал 36 раз. 30, 30 градусов. Да, на восток. Это выстрел был где-то ориентировочно со стороны октябрьского. Вот осколки стелились. Вон, смотрите, собаку стелились осколки, что. Шу... На высоте, что собак в То есть если бы человек находился здесь даже за во время обстрела, то попадание было в 100%. Мы можем только ликвидировать последствия, а предупреждать должны политические деятели. Где-то около 12 ночи, значит, произошел обстрел. Пострадало где-то 10-11 домов приблизительно. Сейчас мы создали комиссию, ведем обследование, смотрим людям, какая нужна помощь. Ну, в общем, ведется все это. Пострадал газопровод, пострадала линия электропередач. Но сейчас работает у нас РЭС, работает Горгаз. 138А. Адрес прилет. Газопровод перебила. 15 октября тоже было в этом же районе. Сейчас у нас дома 148, 140, 166. В прошлый раз были 158. Это же район. Только в прошлый раз у нас пострадало 4 дома и дачи у нас пострадали. Садовое товарищество при Азове. Но сейчас вот мирные жители тоже жилые дома.